Ребята, всем привет! Мы надеемся, что у вас хорошее настроение в эту дождливую погоду. Нас встречают вот такие тепленькие булочки. Это так прекрасно. Вот это вот наш Маусик был. А это Микуша, который обожает тереться об Лешин рукав. Обожает. Она обожает Лешу. Да, моя девочка. Наша Микушенька. Вот. Всем желаем классно провести вечер. И вот таких вот малышей погладить. Ну, просто прекрасные малыши. Да, передают привет. Никош, передаешь привет? Вот она нюхает камеру.